Мелисса, давай мы его занесем, а, в тепло. Мелисса, дикая корова. Не забрать ребенка. Ну и что ты накинешь на него? Толку-то от этого? Эта тряпка вся упадет. Ну и как она будет облизывать? Наблизит. Он его всего трясет, бедного. На, полотенце. Ну, смотри, что делает. Не надо ее, она сейчас на него еще кинется. Не трогай ее. 2 часа мурыжит. Мелисса, прекрати. Мелисса, ну-ка, хватит тут быковать. Давай мы его в сарай занесем. Дай нам его, дай. Вон уже птицы запели. Все, уже светает. Всю улицу подняла, наверное, воем своим. Да не трогай ты ее. Отлупить мне ее охота за такое поведение. Охранница, блин. Бедное дитё замёрзло. Ты мой маленький. Такие уськи, голова мокрая вся. Это мать такая. Не даёт, скажи, в тепло мне зайти. Не даёт. Вот он запутается в этой тряпке и встать не сможет. И она сейчас начнёт расколбас. Мелисса, нельзя его... Не надо! Ну что ты делаешь? Не трогай ее. Она его охраняет. Дубина. Реально тупая. Мелисса, я спать хочу, между прочим. Стоять тут холодно. Не заходит в сарай. Завести никак невозможно. Теленка не отдает. Сейчас оставлю вас тут и спать пойду. Дитё вон трясется все. Птицы запели. Мелисса! Ну прекрати! Вот с 2:30 ночи. Время уже 5 скоро. Вот этот ор стоит. Не можем загнать ее. Подоила и уже напоила его. Вот такое чудное чудо. Молчит маленький. Ты мой хороший. Мамка не дает в тепло занести. Не дает. Ты мой хороший. Хороший такой. Малюсенький. Малюсенький родился. Малюсенький-прималюсенький. В этом году черненький получился. Как называть, не знаем. Ой. Давай заведем его туда, в сарай. Идите туда вместе.